согласна с вами полностью. Потому что, я так понимаю, вообще договорники, они изначально были. Я когда в 22 году, когда у меня вот здесь вот под домом бой шел, я делала расклады, ну, уезжать, не уезжать, быть, не быть. У меня выходили только пентакли. А пентакли это, во-первых, стабильность, во-вторых, деньги. Во-вторых, в-третьих, торгуются мне еще муж ты хоть не выкладывай этих раскладов. И я говорю, мы дома, мы никуда не уезжаем, никакой тут ерунды не будет. Ну как, ерунда она есть, но катастрофы не будет. Вот. И сейчас, вы понимаете, как все хотят сделать оптимально, экологично, чтобы не было каких-то эксцессов среди населения, чтобы не было никаких нервов. Ну, во-первых, люди с оружием в руках. Люди, которые хоронили родных, близких и побратимов. И вот им сейчас скажи мир. Да они порвут и вас, и нас, и всех подряд. Поэтому, знаете, как человек располагает, да, Бог предполагает. Или наоборот, поправьте меня, если я ошибаюсь. Но я так понимаю, что власти не там, не там, не там. Ни с одной стороны никто не ожидал, что вот так люди подымутся. Что мы действительно за независимость, за свободу. Что мы, мы сами желаем решить свои життя Кто-то скажет, да вы такие независимые. Знаете как? Вот какие есть, такие есть. Угу. Я люблю поговорку «Сам дурак». Я когда накосячила, я никого не виню, никогда. Потому что сам дурак. Мои косяки, мои уроки, мои вот эти вот ступени выхода из кризиса. Ну это я такая. Поэтому будем наблюдать. И даты как таковой, вот как там принято было, да, там вот такого-то числа закончилось, не будет. Единственное, что я очень боюсь повторения, ну, если вы помните, как Вторая мировая завершилась, она завершилась Хиросимой Нагасаки. Ну вот, бережи нас, Господь, чтобы этого не было. Потому что якийсь должен быть трах тебе тох по-любому. И я на картах это уже смотрела. А может, еще посмотрю. В общем, до слез, потому что я живу в самом красивом городе Украины. В Харькове. Я очень люблю эту землю. Я очень люблю это небо, на которое я сейчас смотрю. Я очень люблю вас. Я хочу, чтобы мы жили и радовались. И проходили свои уроки. Но при всем при этом были счастливы. И все у нас было доброе. Ставь лайк, если ты додавился до этого.